Друзья, всем добрый день. Сегодня я с вами буду говорить о эндоскопической подтяжке лица без операций, благодаря которому мы можем эндо, то есть эндоскопически, лифт это лифтинг, сам аппарат говорит сам за себя, произвести манипуляцию, подтянуть лицо, создать контур лица, убрать лишний жировой пакет поработать по всем растяжкам по всем проблемам зонам это может быть тело ноги руки, растяжки на животе, излишняя кожа, которая у нас есть на руках, которая у нас может провисание тканей мягкой части так как же работает данный аппарат данный аппарат мы видим проводник, который на конце нам высвечивает точечкой и мы понимаем в каком слое мы работаем это для безопасности. Работа его заключается в том, что первым моментом он может у нас убрать и расплавить жировую ткань. Я покажу в видео, как это происходит. И у нас жировая ткань распределяется, выходит самостоятельно. И второй момент, мы можем с вами работать на тургур кожи. То бишь во всех моментах Это убрать, там, например, носогубную складочку и сократить кожный воск. То есть он сокращает, убирает мелкие морщины, заломы, делает тургур. Если мы говорим о небольшом животе, для того, чтобы убрать жировую ткань и сократить... Реабилитации на обычае вообще и по телу нет. Единственное, что вы чувствуете после того, когда мы заканчиваем манипуляцию, немножко онемевшее лицо, потому что делается изначально раствор кляйна, который включает. Итак, еще раз проговорим о том, что данный лазер, который мы используем, это аппарат эндолифтинг. Вы можете ввести эндолифтаппарат аппарат и увидите его, насколько эффективен и качественный работы, так как это в первый момент владение этим данным аппаратом позволяет без операции достигнуть хорошего результата. Пользуется в, там 80% всех пациентов, которые не хотят грубо говоря, оперироваться, но готовы к тому, чтобы убрать красиво. Андалифик убирает, да, он работает, мы убирает морщинки, убирает морщинки и кисетные. Мы можем поработать над качеством кожи, это троечка электрод. Если это электрод идет четверка для убирания жировой ткани, то есть более меньше такая, скажем, конюлька, или мы заходим вообще без конюльным методом и проводим. В руках это конюли проводники, э, рельефный живот, да, это называется не рельефный, спасибо за подарочек, это называется спортивный. Посмотрите на страничке, там вами, как, как кипос... да, хирургии, Но если у вас здесь все-таки большой збиток кожи, ви повинні понімати. Ще раз показую, ось ми маємо ямці конюльки, які ми використовуємо. Це канюлі, які ми працюємо або по тілу, або нам потрібно, наприклад, забрати просто перехід і зробити губи саме себе да, я сама себе. переход валик без Беспос... непосредственно убрать жировую пакет